дамы и господа, мы сегодня будем проводить жеребьевку 1-8 Кубка ФАС 2017 года, а также проведем жеребьевку Кубка Лиги 2. Вот. У нас в гостях сегодня Максим Мамедов. Добрый вечер. Он организатор чемпионата формата 5 на 5 в девятку всеукраинского, самого мощного и масштабного турнира в формате 5 на 5. Не только в Киеве, а и во всей в принципе, нашей любимой стране. И вот. Максим. Здравствуйте еще раз. Хочу выразить огромную благодарность организаторам чемпионата ФАС. Ребята стараются, делают огромную работу. Видно, что ребята хотят сделать очень качественный продукт за лояльную цену, чтобы он был в то же время и доступен. И приятно было в нем принимать участие. Хорошая организация растет на глазах. Просто приятно наблюдать. Ребята, в принципе, делают революционные вещи это мне очень нравится потому что сама тенденция проведения любительских турниров очень у нас слаживается то есть как бы с садковых режимов то есть просто введение статистики судьи врачей и как бы на этом все ограничивались сумасшедшие взносы просто за то что написано какое-то статусное название. и действительно приятно наблюдать за такими такого рода турнирами и спасибо что вы ребята поддерживаете то что самое главное самое главное то что самый главный показатель того что ребята делают свое дело хорошо это количество команд и отзывы я знаю я сам принимаю участие в турнире мне это, этот формат не нравится спасибо, спасибо тебе за лесные да. отзывы Значит, сегодня мы не только будем просто тянуть жеребья и вытаскивать команды, мы, помимо всего этого прочего, будем обсуждать также пары и прошедшие матчи. Если у кого-то будут возникать вопросы, как на предыдущей жеребьевке, вы можете писать в комменты под этим видео. Наш сегодняшний оператор, другой, правда, уже, будет нам их зачитывать, мы будем на них отвечать прямо по ходу жеребьевки. Вот. Ну, если есть вопросы ко мне. Ко мне, если есть вопросы к Максиму, пишите Максиму. Вот отвечать Ну, в общем, никого не обдели. Вот. Значит, начнем мы с жеребьевки Лиги 2. Вы можете у себя на ваших экранах, телефонов мониторах, планшетах или телевизорах видеть, что в левом углу у нас первые команды, первые четыре команды, которые команды, которые заняли первые четыре места в Лиге 2 по итогам четырех туров, они попадают автоматически в следующий раунд. Остальные восемь команд, они будут играть между собой стыковые матчи. Соответственно, сейчас мы будем тянуть жребий по парно сразу по две команды. Вот, к примеру, у нас идет первая команда, это Магазин Крыльзов. И сейчас мы будем тянуть две команды, которые будут играть между собой через выходные, 7 мая. Вот, и победитель этой пары будет играть с Магазином Крыльзов. Точно так же будем тянуть для следующей команды отрадный Апогей и ПСЖ. Вот. Ну, давай приступим. Давайте. первой командой. Команда доломит 2. Доломит 2 а у нас сыграет... Сейчас выставим. Давай следующую сразу. Будем тянуть. С соперником «Доломит-2» будет Энергетик. Вот. Ну и как вы все можете увидеть, что после стыкового матча «Доломит-2» против «Энергетика» победитель этой пары будет играть с магазином «Крыть». Тянем дальше. Команда «Фристайла». «Фристайла». паузу такую сделаем. Победитель пары фристайла Wolves будет играть с командой Отрадный. И, соответственно, ну, как вы можете у себя увидеть, магазин круизов Доломит Энергетик. Победитель из этих команд будет играть против Отрадный и победитель фристайла Wolves. То есть, в принципе, у нас уже вся сетка расписана вплоть до финала. Видим дальше. Charity FT. Charity FT. что будет. Я заранее извиняюсь, если неправильно говорю название команд. Катран. Легенда любительского футбола. Команда знаем по выступлениям в других турнирах 11 на 11. Очень серьезная команда и с хорошей историей. Лас Пальмас. соперником лас становится. Десна Киев. Есть. Вот. Ну, собственно, собственно, у нас кубок Лиги 2 уже расписан. Победитель пары Чарити которым играет против Апогея. И Лас Пальма с Десна, победитель сыграет с командой ПСЖ, не Париж, а Познеки. Вот. Ну и, соответственно, дальше полуфинал, финал, вы можете уже у себя увидеть, кто с кем будет играть в дальнейшем, теоретически, кто на кого попадет. Вот, поэтому, в принципе, у нас жеребьевка Лиги 2 заканчивается, мы вот, этот, вот эту корзинку будем наполнять командами из Лиги 1 и Премьер Лиги. Товарищи операторы, есть ли вопросы? Пока вопросов нет, продолжаем. Вопросов нет. были ли сюрпризы на этой стадии до этого момента, для команды Как для меня, так и для тебя сюрпризы были. Мы с тобой остались в разбитого крыта, Ну, кто не знает, кто нас смотрит впервые, мы тоже принимаем участие я играю за команду Теремки, Максим играет за команду Винкс. И что Винкс, что Теремки закончили выступление в этом году в Кубке Пас. Вот. А вообще, в принципе, по... Ну, не знаю, если, допустим, матч Винкс Галактика, с это ну, не, не сколько сенсаций было, там был очень ну, баталия двух мощных команд, то матчи Теремки против Дичь. То есть вроде как теремки были фаворитами, а тут раз 1-4 и все. Так бывает. Так бывает. Ну и таких матчей, в принципе, у нас достаточно было. Ну, несмотря на то, что вот команда Эмполи очень сильная сейчас на, на, на там, ходу. Играли против команды Грохольский, обыграли 13-2 или 14-2. Ну, не суть. В том плане, что тоже играли вроде не против слабой команды, но тем не менее 14 мячей. Дуэт Жекл Марченко разорвали полностью. Вот. Кстати, Артем Марченко, там 9 мячей, по-моему, забил и уже является лучшим бомбардиром. У нас, если так подвести, э, вспомнить историю, лучший бомбардир прошлого кубка забил 6 мячей. А тут э, <зарвать> Марченко в первом же матче уже 9. <зарвать> ну то есть турнир, ну, тут, ну, Кубок становится гораздо интереснее. Так, мы сейчас немножко поправим нашу таблицу. Рад, что всем было видно. Это уже таблица основного кубка, где принимают участие команды из лиги 1 «Правый берег», команды из лиги 1 «Левый берег» и команды из «Премьер». Вот. Сейчас мы будем по одной команде тянуть. Здесь не будем идти по порядку сразу. Будем тянуть по очереди. Первая команда занимает первую позицию, вторую команду мы вытягиваем, занимает третью позицию и так далее и так далее, ну, чтобы было немножко интереснее, вот, и точно так же здесь вот написано матч номер один, матч номер два, победитель пары первого матча играет со вторым, ну и так далее, тоже сетка в принципе до конца кубка у нас уже сделана вот, ну что ж поехали первая команда пара один пятница Евразия. Евразия. Там сейчас мы будем все по очереди записывать. Евразия. Есть такая. Первая команда второго матча. Русанов. Нас смотрят сейчас почти 100 человек, одно, ребята. Молодцы. привет всей сотке. Почти Первой командой третьего матча становится Спарта. Спарта. свой матч выиграл у команды Меркс со счетом 2-6. Первой командой четвертого матча становится Анекс Тим. Есть такие. Будем за них болеть, потому что там ребята все с массива теремки. <laughs> я лично буду болеть, а остальные. Я за Мастерс. Первая команда пятого матча становится команда Армагеддон. Ну, мы не делили уже на сетки, ну, то есть на корзины, сейные не сейные, то есть здесь сейчас спокойно может сыграть Олимпик противом очень правильно, вот. мы тоже будем придерживаться такой же стратегии. Ну, может, на... кубок будет. Или ну, у вас? Ну нет, у нас вот предыдущая как раз 1-16, мы поделили на сейные не Была сейные. Была квалификация. Да-да. Э, ну там предыдущие. там ну не, не квалификация, мы взяли в первую корзину команды из высшей лиги и по по одному первому месту из лиги. То есть это были как бы более сильные команды, а остальные были более слабые. Но как показали матчи 1-16, что не факт, кто слабый, кто сильный. В шестом матче первой команда будет Мастерс. Накануне Мастерс одержал серьезную победу против Максимуса на 5. В седьмом матче первая команда будет Днепро. В восьмом матче первая команда. С интересным названием Дич. Любимая Саша команда. Да, это да. уже ну, наша любимая команда. Так, 95 еще чуть-чуть. И у нас будет сотка. Ну, кто смотрит одновременно, просмотров да. больше. Можешь, можешь анекдот пока рассказать. Мож, можете сейчас рассказать. Компанию Евразии составит команда Березняки. Проговорите вопрос. Есть вопрос? Нет, есть ли? А, ну, я думал, уже есть вопрос. Если есть вопросы вы, вы задавайте, мы отвечаем, а у нас за всем следят. Компания Русановки составит команда Олимпик Выщева. Ну, и не все, как говорится, еще пусть не расслабляется. Команды с левого берега уже пол половину вышки вынесли. Пару с партии составит локомотив. Это будет интересно. вот у нас первый матч, две команды премьер-лиги между собой. Четвертый матч Enix Team сыграет с Galacticos. Тоже. Друг друга уже знают. Оба, оба коллектива играют у нас в Лиге 1 правый день. Еще раз хочу поблагодарить ребят за хорошую игру. Очень много было эмоций. Но у нас это были не совсем положительные эмоции, ты, но ты Галактика сейчас да. значит, а, ну я да. Галактика соглашается, играл против них. Капитан сумасшедший просто выражает все на свете. Не знаю, это человек просто мотор команды. Просто восхищает свои игры. Ну, Ярославу Сакурову мы пожелаем удачи в матче с Эник Team. Вот. Ну, идем дальше. Пару команде Армагеддон составит Эмполи. Тяжелый матч будет для команды Армагеддон. Команде Мастерс отправляется команда Астрота. хотел я для этой команды жребия, точнее, соперника послабее, но так получилось. Днепро. сыграет, Днепро сыграет, сыграет АВ центр. Последняя команда не по значению. Просто так получилось. Дискотека 90-х. котека 90 мы сейчас немножко подвинем подвинем нас в сторону вот так вот так сейчас нас сейчас Или сделаем нас чуть меньше О, сделаем нас чуть меньше все команды могут видеть э, потенциальных соперников на следующей стадии ну а также полуфиналы ну, и так далее до финала вот, у нас есть очень интересные пары, как между собой команды Премьер Лиги, так и вот последняя пара, <связать> дискотека 90. <связать> это команды Лиги 1 Левый Берег, особенно хотел бы отметить матч Эникс Тим Галактикос и Русановка Олимпийское Мне кажется, это будет два таких центральных матча. Вот, но не будем никого... Ага, у нас соединение потеряно, мы подключаемся заново о том что идет ну ну а, типа да, да, тут да, еще, да. Типа... переподключение успешно в общем всем командам мы желаем удачи фаворитам матчей мы желаем не расслабляться и настраиваться на каждый бой на каждый матч как на последний бой вот ну и все всем всем спасибо Максим, спасибо тебе что ты пришел спасибо вот. вам спасибо. Мы сегодня находимся в отличном заведении под названием UpDown, которое находится на Мейтусе 4. Здесь вы можете отлично отдохнуть, покурить кальян, поиграть в PlayStation 4. Вот. Благодарны этому заведению. Ну и можно так сказать, что спонсор этого выпуска заведение UpDown. Вот. Не забываем заявляться в Лигу 3, не забываем заявляться в чемпионат 5 на 5 в девятку. Я хочу пожелать командам максимальной концентрации, настраиваться на каждый матч и получать удовольствие от участия. Замечательно. Спасибо. Все, всем спасибо. Сегодня у нас оператор был Андрей. Ему мы тоже говорим большое спасибо. Вот. Ну, до скорых встреч. Всем желаем удачных майских праздников. И увидимся, когда 7 мая мы увидимся. Будет лига 2 играть кубок, ну а все остальные будут играть свои плановые матчи в другом чемпионате. Вот. Поэтому до скольких встреч. Хорошо, я тебе. Есть.